Просыхать. Вот там, где самые теплоемкие места, она завтра уже начнут свой жизнь будет просохнуть. И никаких не мучаться, никаких прочисток не жечь, чтобы труба, как раньше было. Вот в чем прелесть камина печи, что легко растапливается. А вот там дыма наглотаешь. Давай так, закрывай в режим печи. Сейчас она сразу прикинет, там где она напрямую. Да, открывай побольше, а то сейчас запачкается. А почему? Потому что сейчас, я говорю, влажно. Вон труба короткая, поэтому мы сейчас стоим. А так будет достаточно вот этих вот Да щелей. не такая, что она короткая, 4,70 где-то. А там-то люди вон, блин, Саня, открой. короткие, а потом... В режиме камина дверь открой. Не спорю, она с этой тянет. В режим камина? Да, плавненько. Так, ну что, сейчас это надо. С открытой дверцей я что-то мозги канифолю. Открывать потихонечку. Вот, то есть можно за собой... А ты выдернешь. Вон там вообще... Дым просто сюда выдерните и все. Закрывается. То есть мы как дверь вот откроем, мы за собой тянем все сюда, поэтому все. Вон там видно, пар идет там. Поэтому надо Нет, впустить, как тут самое давление главное, выровнялось, что там, вот так вакуум не дымится убрал, вовнутрь. То есть это можно открыть Угу. и дым сюда. Она как туда до конца открывается или вот где-то? До конца. А, все. Ну вот, она Ну, даже понятно. ручкой не достает, что то есть кирпич ничего не зацепит. Ай-яй-яй. Давай, закрывай. Стреляет. За этим надо следить. Вот почему и хорошо-то Потом дверца. У камина Ну, это печи да. дверца есть. Ну я тут на плитку просто буду складывать, поэтому За этим вот без разницы. как раз там присматривать. Не, ну так она дует.